программа «Відверто». Я Катерина Ковбій. Поруч зі мною сьогодні Вадим Мачковський, він же дядя Жора. Вітаю. Здравствуйте. Так Витверто начал, и мы... Занадто відверто? Да. да. Ну все, готов сказать всю правду и только правду. Вас я краще назвати Вадимом чи Дядя Жора? Дядя Жора – это все тот же человек, да, только, как говорится, в жизни под таким псевдонимом. По паспорту, конечно, Вадим, да. Ну, больше я уже, наверное, привык, когда меня называют просто Дядя Жора там, или Жора, или многие даже думают, что это имя и говорят Георгий. Ну, хотя и разными номерами. Іменами могли називати, я вже і Юрой був, і Грішой. Е, ну вони ж дядя скажіть, будь ласка, постійно бути в такому хорошому гуморі, постійно жартувати. Це не втомлює? Ну нет, потому что ну, когда оно делается, когда работа делается с удовольствием, а, собственно, на данный момент, несмотря на то, что я юрист по образованию, э, то я артист в душе. И, собственно, уже мое хобби, которое началось собственно, со студенческих времен, э, началось все с КВН, переросло уже, вот хобби переросло в профессиональное занятие. И, собственно, вот сейчас, на данный момент, уже это основная работа приносить людям радость и немножко брать за это деньги. <свят> <свят> то есть, ну, <то, свят> э, мы... Основное направление это ну, теле, телепродакшн у нас, но и основное – это ивент, агентство. То есть мы организовываем праздники. Мы хорошо умеем организовывать праздники и понять, что нужно людям для того, чтобы вот, вот, вечер, какой-то праздничный вечер, праздничное событие прошло весело. Поэтому я как ведущий мероприятий и как организатор, у нас целая команда, плюс целый коллектив камеди-шоу, comedy камеди comedy Украина. Плюс еще вот продюсерские проекты, девчонки, бегуди шоу, это группа блондинок, вокальный еще проект у нас есть. И вот по чуть-чуть мы стараемся развивать, все это составляет вот нашу профессиональную, профессиональную обойму наших любимых занятий. Поэтому все делается с душой, потому что это как раз, ну, я люблю свою работу, поэтому этим и занимаемся. У связку с остальными подъемами в Украине с такими настроены нехорошими, ваше стало украинцев смешить, или ну да, потому что оно мешает напрямую, потому что как раз вот такие вот э, плохие серые события, они как раз э, в первую очередь, ну, понятно, что и по стране, по состоянию психологическому людей, да, там по новостям, потому что посмотришь новости, вообще не хочется никуда идти, что-то и что-то, какой, какой камеди, какой КВН, какой юмор. вот. Э, а, э, в первую очередь по развлекательной сфере, потому что в стране не до вот. Но с другой стороны, да, уже ну, в таком депрессионном состоянии тоже долго нельзя находиться, поэтому все-таки людям нужна какая-то там отдушина, да, там немножко минута пауза, выдохнуть и все-таки немножко добра, позитива, где-то улыбнуться, чтобы вот немножко на какие-то моменты забыть и не слушать вот то, что там происходит, да, плохого. Вот, поэтому, собственно, мы и вот пытаемся немножко отвлечь от плохого чем-то хорошим и веселым. Ну вы так уж у військовых госпиталях, знаю, выступали. Как перед такой публикой выступаете? Да, ну мы активно участвуем, но ну, со своей стороны активно участвуем тем, чем мы что мы умеем хорошо делать, и мы пытаемся со своей стороны помочь. Там, ну, мы там, организовали пару концертов, пару вечеринок, при которых там, пытались собрать э, какие-то деньги на помощь да, там, э, людям, которые там пострадали от э, э, военных действий и так далее, там раненым бойцам э, делали там, несколько концертов для бойцов, э, детям помогаем, ну, то есть в принципе вот нам многие тоже обращаются там за помощью, ну, то есть максимально что можем, э, чем можем помочь, тем помогаем все время, ну и помимо того, что там непосредственно своей деятельностью тоже участвуем в разных аукционах благотворительных мероприятиях, всегда поддерживаем. Есть какие темы, на которые вы не жартуете никогда? Темы табу? Нет, конечно, конечно, есть. Ну, то есть они, в принципе, и были. Раньше это там, ну, болезни, скажем, людей, там, какие-то отклонения. Тема войны тоже, это все, ну, за запрещенные темы для юмора увечья и так далее. То есть, ну, ряд тем есть, которых мы вообще не трогаем. На данный момент мы тоже стараемся избегать политического юмора, потому что, ну, как-то мне кажется, что уже и так это всех раздражает. Ну, сама ситуация, плюс политики, Плюс в целом, наверное, уже этого очень много, поэтому мы тоже стараемся э, больше шутить и разговаривать на темы ну, бытовые, отношения, муж жена, он, она, э, гаишники, автомобили, ну, вечные, вечные темы, которые, в принципе, всегда были, есть и будут. Жарты свои сами пишет. Ну да, у нас, ну, смотря под что это делается, если это там под телепроекты, там, ну, группа людей, которые собираются, группа авторов, которые специально там работают под, под конкретный подпроект эм, во время, ну, там, для выступлений, там, вот, формат камеди-шоу, да, то это, да, уже самостоятельное творчество, которое, опять же, потом, возможно, в зависимости от ситуации, там, дорабатывается уже, дожимается уже, ну, с помощью уже какого-то коллектива авторского. Зараз їздите з молодими виконавцями, для чого це зробити? Щоб виховати собі якусь там заміну на майбутнє? Ні, Ми сейчас просто, ну от якраз раз на фоні всього, ми зараз ну, там, я повертаємося, е, скажімо, немножко к істокам, з чого все починалося. І сейчас позиціонуємо, заявляємо новый проект, це український украинский І, Собственно, сейчас ми його презентуємо через два дні. Первый большой концерт будет, великий украинский комеди и, собственно, сразу после этого объявляем кастинг и приглашаем всех желающих, всех юмористов, всех талантливых людей, которые имеют какой-то материал юмор и хотят его показать. Поэтому вот мы с радостью ждем всех талантливых комиков в нашем проекте без каких-либо обязательств. Просто в любое время у нас каждый месяц будет концерт украинского камеди, и там жанры разные, то есть и стендапы, и монологи, и номера, и миниатюры, и музыкальные, и гости у нас там будут звездные и так далее. То есть ну, много сюрпризов, поэтому такой формат свободного, формат свободного юмора. Вот, вот. Ну, именно вот своя украинская, свой украинский камень. Ампло коміка вам в житті не заважає? Бували ситуації, коли треба було, щоб вас супер серйозно сприймали, а вас серйозно не сприймали? Ні, ну в принципі я завжди постараюсь бути на позиції і так далі. Що происходит за кулісами, то нікому не интересують. Де вдали жарта у вас тропляется? Можете пригадать какие вы подо колы? Два чины правильно зразумелые, че якость сценой добро закінчилося? Ну, в принципе, у нас уже большой опыт, когда, ну, мы уже ну, на основе опыта. Это, возможно, там в начале какого-то творческого пути, там, когда идут какие-то эксперименты и так далее, да, или какой-то постоянный режим. А так, в принципе, уже ну опыт большой, поэтому мы знаем сразу, видя аудиторию, кто перед нами и на кого мы сейчас будем выходить, мы сразу понимаем, что этим людям будет интересно и что говорить, а что лучше не говорить. На первый квітня когось с разигры это свои. Ну попытался немножко вот мы как раз мы просто у нас самого утра начался день там мы сразу посетили э, радиоэфир поздравили одной из одной из радиостанций с днем рождения профессиональным праздником да развлекательной радиостанции и сразу вот как говорится, в э, бусик и поехали к вам поэтому особо мы не, не успели друг друга развести но попытки были то есть и меня уже немножко э, разыграли. Вот, и я уже по чуть-чуть, ну, так, как говорится, это такое тут тусовочное, внутреннее тусовочное, поэтому в легкой форме пошутили. А так я всегда первого числа в режиме ожидания, поэтому меня тяжело обмануть. А может, ты тогда пригадать какой-то первый и вас просто так врасплох и застав? Ну, вот Из последних, это в прошлом году, меня ребята из 95-го э, заказали в вечерний Киев, и вот у меня там розыгрыш был, мне на концерте подарили машину, потом оказалось не все так просто. Ну и был розыгрыш с автомобилем, с подарком автомобилем, ну это для телепрограммы, в общем попался на телепрограмму. Ну, загаль важко було переживати, когда разыгрывают не вы разыгрываете, а вас а, Ну, Я ж всегда уверен, что они не меня так не разыграешь, а тут просто так оно себе само появляется, выходит, и даже не думаешь, что там может быть разводом. Вот. Поэтому это все неожиданно. Поэтому не зарекайтесь, ребята, не зарекайтесь. Скажите, чего первый 1 квітня это саме в Черкасах? Ну, так получилось, что вот мы ну, решили организовать концерт, и именно вот в Черкасах, 1 числа. 3 числа у нас будет концерт, презентация украинского комедии в Киеве. Дальше еще ряд мероприятий, которые запланированы. Поэтому ну, вот так совпало, что 1, первое число Черкасам повезло. 1 числа как раз вот в день юмора, концерт юмора в Черкасах. Это была программа «Видварто». С нами был Вадим Мачковский. Побачимось.